Всем привет, ребята, с вами я, Медведь Бумага, и мы сегодня снимаем охоту. Игру охоту. Или как она там называется, короче. И снимаем эту игру. Все люди, которые живут в Краснодаре, давайте подписывайтесь на мой канал. Ух ты! Ой, я что-то перезарядился. Там никого нет. Что это? Полный пипец. Что мне еще сказать? Это пипец. Ну, все, только стоит. Бежит. Ребята, такой был красивый волк. Но мы его убили. Блин. Опять тут олень. Ты чё, олень? Я понимаю. Я нихера себе. Я скажу тебе, олень. Реально олень. Хорошо, олень. Ладно. Бой. Он сдох. Красивый волк. Так, ребята, давайте договоримся, волков теперь не убиваем. Извините, но реально волков теперь.
а вы делаете приятное мне. Договорились? Давайте так. Я выкладываю вам ролик, а вы подписывайтесь на мой. Ну что, лично? Сейчас. Что лично логи? Ну потом подосите. Во-первых, не было животных. Зато нет. Чего? И что? Я рожу все. Ну, а ребята, всем большое спасибо за просмотр. Всем, кто посмотрел это видео до конца, подписывайтесь на мой канал. Это не наберем 50 подписчиков. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Ну, а всем большое спасибо за просмотр. И еще раз, я хочу себе домой ролик 50 подписчиков. Я делаю для вас приятно, а вы делаете приятно для меня. Ну, а всем ребятам большое спасибо за просмотр. Офигеть. Ну, а всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.